Добрый день, меня зовут Юматова Дарья, я лор-врач, и это топ-5 причин, почему ваш ребенок может храпеть. Первая причина – это увеличение аденоидов и небных миндалин. Вторая причина – это ожирение. Третья причина – это воспалительные заболевания. Четвертая причина – это действие окружающих факторов. И пятая причина – это аномалии челюстно-лицевой зоны. Подробности читаю в описании.